Всем привет, вы попали на канал Hard Reset Info, и в этом видео я расскажу вам, как подключить наушники Beats Fit Pro к вашему телефону через приложение Beats. Итак, для этого вам понадобится данное приложение Beats, заходим в него, ждем пару секунд, далее опускаемся в самый низ, нажимаем принять, далее у нас открывается заставочка, мы ее нажимаем приступить. Далее не отправлять, в моем случае, если хотите, отправляйте, мне без разницы. Требуется разрешение на использование Bluetooth, нажимаем далее и разрешаем. Все, что не хотят, разрешаем. Далее включите Bluetooth, включить Bluetooth. Bluetooth включен, замечательно. Помощь в подключении, да, мне нужна помощь в подключении. Находим здесь Beats Fit Pro, вот они здесь, нажимаем сюда. И тут нам говорится, включите наушники, поднесите наушники Beats к этому устройству Android и откройте крышку. Это они уже близко, просто открываем крышку, окей, далее. Удерживайте кнопку, если индикатор не мигает, ага, ну это и сам объясню. Смотрите, если у вас светится индикатор, то они просто включены. Если мы его зажмем на несколько секунд и подождем, пока он начнет мигать. Вот так вот. Хорошо, они вообще перестали гореть. А давайте снова зажимаем, не отпускаем. Вот они начали мигать, значит, что они перешли в режим сопряжения. Вот, они как раз об этом нам говорят. И теперь коснитесь для подключения. То есть они нам, по сути, говорят самим подключиться через Bluetooth. Окей, отодвигаем шторку, зажимаем значок Bluetooth и попадаем в настройки. Здесь, если у вас мигает индикатор, то вы найдете свои наушники. Ждем пару секунд. А если не мигает индикатор, то я объяснил, как это делать. Зажать кнопочку на кейсе вот здесь. Ждем. Ждем. Кнопочка мигает, так почему же мы их все еще не видим? Вот и они, нажимаем на их название и нажимаем подключить. Замечательно, теперь возвращаемся обратно в приложение. Нажимаем на всплывшее окно и попадаем на главный экран. Хорошо, спасибо за своевременные подсказки. А на этом все, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите свои комментарии. Всем всего хорошего.